пойдем к себе, она обижается на тебя. Потапыч, пойдем. Пойдем, мой золотой, пойдем. Пойдем туда. Тонь. Еду, говорит, мою ест. Ты нехороший. Он курицу все выбрал, а? Пойдем, я и так не по себе. Тонечка. Тоня. Тоня. Я вам сейчас поругаюсь. Потап, что ты издеваешься над ней, а? Тебе не стыдно? Вот, Тонь, смотри, я закрыл. Он теперь не войдет. Да, Потапчик, облом. Она ругается, что ты кашу ее забрал с курицей. Тоня единственная из медведей, кто всегда съедает все до последней крошки. То есть у Потапыча остается у всех, кто Тоня доедает все. Вот все съедает. Молодец, Тоня. Послушная девочка. Дали, значит, говорит, нужно съесть. Дай, говорит, кашу. Ой, молодец. Ой, молодец. Ой, молодец. Ой, молодец. Все, пойдем. Не ко мне, не ко мне. Пойдем к себе. Вся такая же каша. Пойдем. Пойдем, пойдем, мой сладкий. Пойдем. Пойдем, пойдем. Пойдем. Ой, ты молодец. Ой, ты мой хороший. Хороший, хороший носик. Пойдем, мой милый. Пойдем. Пойдем, мой мальчик. Пойдем. Пойдем, пусть она кушает. Потап, пойдем. Вот, молодец, к себе пойдем. Пойдем туда. Пойдем, пойдем, пойдем. Вот, молодец, пойдем. Пойдем, хромай дальше. Хромай, хромай. Пошли. Ножка болит, бедный. Все, что ли? Пойдем дальше. Я, говорит, лягу. Пойду Тоню открою, пусть кашу кушает. Ой, как дети малые все, а. Вышла? Забирай кашу. Не ругайся. Хватит ругаться, бери кашу. Всю, говорит, курицу съел. Всю курицу съел. Забирай. Ой, господи, курица. Мычалкина. Тонька ворчунья. Будешь кашу забирать? Забирай к себе. Они что-то поругались из-за каши. Он рычит. А? Он ругается. Потапыч съел пол каши ее, она ругается. Да. Она его гонит. А Потапыч не свою съел и Тоню наполовину.
Не, свою, может, и не ел. Назад идет. Потапыч. Не ешь, говорит, мою кашу. Тоня, ты вот серьезно злишься-то. Потапыч играет с тобой, а ты как вот... Моя, говорит, каша. Вот смешные это, да? Медведи. Свой мир. Своя жизнь, свои отношения. Умнейшее создание. Потапыч курицу дохлопает. Ой, ой, Тонь! Гонит. Ой, какая ты злюка, а? Посмотрите на эту злюку. Ой ты, боже. Задабривает ее. На, говорит, кусай, злюка. Каша, говорит, пожалела. Да Тоня вот так злится. Тонь, я тебя сейчас закрою. Потапыч, отдай ей кашу. Это срамца, так? Дразнит ее.